Когда надо праздновать Рождество? Так много философов, словоблудия так много. Много чего можно услышать. Ну, знаете, я скажу вам проще на это все. Вот, например, у вас есть день рождения. И кто-то к вам придет там, через две недели, или через три недели, или через месяц праздновать день рождения и скажет, давай накрывай поляну, как ничего не бывало. И постоянно такие люди у вас будут, которые будут праздновать ваше день рождения, когда захотят, когда и приходить, спрашивает. и будут еще от вас что-то требовать, и строить вас, и говорить, что как должно быть. Как вы будете вообще относиться к этим людям? Как больным. То есть ты понимаешь, что это люди какие-то раненые, они какие-то явно недалекие люди. Это показывает непросвещенность, действительно, ограниченность просто или такую тупую религиозность. Поэтому пусть Бог даст вам свет и разум, чтобы действительно было понимание. Но, само собой, вначале Рождается человек, потом начинается летоисчисление, да? Логично. Или у вас это как происходит? Вначале, наверное, вы родились, потом ваши года считаются, сколько вам лет и так далее. Или вначале? Точно да. так же и Христос, да, родился, года, потом идет отсчет. Они а просто вы что-то празднуете, потому что в мире очень много людей стремятся переписывать историю и переписывали. И сегодня много недалеких людей, особенно в наших регионах, постсоветских и так далее. Совок очень хорошо над этим трудился, прилаживал усилия. И, к сожалению, многие люди к этому приложат усилия. Но от того, что вы переписываете, от этого ж ничего не меняется. Это только делает человека более глупым, более ограниченным. Поэтому хотите знать историю. Изучайте Библию, изучайте Слово Божье. И ограниченность, если вы не знаете Слово Божье, если вы не изучаете Слово Божье, если вы не пребываете в Слове Божьем, это делает вас ограниченным. Просто вы пребываете в каких-то иллюзиях, сплетнях, баснях, которые придумали люди, но не реальная история. Слово Божье, Библия, она дает реальную историю с реальными свидетелями, с реальными очевидцами, которые жили во все эти времена. И нам нужно это знать и понимать. Поэтому, если вы будете меня поздравлять с днем рождения непонятно когда и непонятно как, то вы уже понимаете да, мою реакцию. А представьте того реакцию, который сотворил эту всю Вселенную, когда вы вот эту вот пургу какую-то несете, на что тогда рассчитывать вам? Господи, помилуй просто, можно сказать, от этого всего. Представьте себя тоже, если к вам будут приходить и непонятно как, и когда, и что праздновать, и переписывать вашу историю, и говорить, что, когда было, и так далее. Как вы будете реагировать на этих людей? Конечно, вы будете реагировать негативно. И подумайте тогда, какая будет реакция и какой будет ответ Божий на все эти вещи и на все эти события. Ведь рано или поздно человек, он пристанет пред Богом, будут открыты книги, где записаны все наши дела, все наши жизни, все наши мысли. Все идет туда, ничто не пропадает. И раньше это казалось, ну это может как-то нереально, но когда мир развивается, появляется техника, съемочный аппарат, ты смотришь, о, как это все фиксируется, и ты можешь что-то уже забыть, а фиксировка происходит. Да? Видео контента всякого. А так и жизнь. У, у Бога то намного серьезнее, потому что э, люди многие, которые встречались там со смертью, клинической смертью, какие-то события переживали, всегда люди говорят, что жизнь она так фу, пролетает перед глазами очень быстро, как кинолента. То есть что это показано, что вся жизнь она зафиксирована с разных сторон, там показано все мысли, все мотивы, ты видишь себя под всеми разрезами, действительно. И поэтому рано или поздно все равно каждому придется предстать пред Богом, чтобы дать отчет. Поэтому давайте иметь совесть, разум, мудрость, чтобы не лишиться благодати и милости Божьей. Да благословит вас Господь. Аминь.